Ты делай это сильнее, показывай. Вот. Вот Да. План да. да. а, а, тут есть две техники. Пятки шире и два пятки вместе. Ладошки выше назад. Но есть слабые люди, которые скажут, что у мне чистый полет, давайте я вам ладошки пальцы вперед. хорошо, делайте так. Mm -hmm. Вот, все, ушли. И здесь техника такая. Ладошки на плеч, ладошки под плечами. должны быть Пальцы ног дотягиваются на пол, пальцы ног опускаются на пол. Если ты ешь до да, вот ты, очень молодец. Это силование поясницы? Да, поясница все. Вы как да, ну да, поясница да. Руки тоже вот эти большие как отдыхают Нет, у тебя просто гибкость хорошая, и ты очень хорошо проект уходишь, и у тебя там вообще вот ягодицы, поясница, ягодицы, вот эта зона очень хорошо работает вот эти мышцы. А, да, это тоже. Но вообще это асана, ее можно сказать, она многосекторная. На руки нагрузка идет, на идёт, через суставы идет, на поясницу идет. На руки, руки, руки на силу, поясница на силу. Да. Вот. А, это да, на поясница силы. Так. А, прогибы мы прошли. А, контраст на поясницу. Да. Mm -hmm. техника. Кто, как вы, зовут? техника. Техника. Терминация начала. Терминация начинается. Шива, по-моему, шива. Сначала... Техника, техника а а сначала. А, а, да. Можно немножко снизу, а Потом на выживание. Да. Все верно. Давайте немножко ее Давайте немножко <социал> <льем> ее лучше. С точки зрения перемехания. Смотрите. Да. Пятки. ширина, бедер не шире бедер, не уже бедер, а вот ширина бедер. Вот. Смотрите дальше, да, мы можем вдохнуть, что вытянуть, вытянуть. На выдохе рукой на Смотрите, захватили ноги, можно бросить. Смотрите, вот старую технику мы не используем, вот, когда руками не Просто качнулись с одной, можно одной ягодицы назад вышли, вторую. И, либо качнуться с ягодицы пятки, наоборот, вперед одна поднимется другой. либо приходите назад, либо пятому пешу. Качнулись с одной на другую, и ушли на дно. Захватили ноги, смотри, плечи уходят четко над ногами, а вот голова уходит вниз. И тогда вы сможете предельно поработать поясницу вытянуть ноги. Вот это асана на две на поясницу и на ногу. И уходим правильно в живота, вниз на вытяжение. На да, вытянутый по позвоночник животом, потом в груди, потом головушка. И сделали на ноги. Голова тогда касается пола. Голова касается пола. А, да, здесь вот прямо если вы знаете, там люди гибкие, прямо придаёте, вот прям приговорить, придавить вот эту типа ручка. И очень можно хорошо продавать. И выдох. Все внимание на да выдох. На да, выдох. Да, выдох, выдох. На выдохе гибкость. На выдохе расслабляются дыхательные мышцы. Вы чувствуете расслабление, направляете расслабление на те зоны, с которыми вы работаете. Да. Тяните руками себя, тяните, вытягиваете. Но кто легко делает, вы просто вытягиваете руки вперед. Кто легко входит в наклон, да, просто можете вытянуть справа и слева ноги, вперед. И вы как тянете сами, потихонечку на выдохе на наклон. Да. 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 Смотри, пятки шире, чуть-чуть повыше. Да. И потихонечку. У вас две зоны внимания. вот эти вот алиментарские старые техники не надо, конечно и ушли на надо. Теперь смотрите захваты. Кто хорошо работает захват, ну хороший напор, вот так вот захваты тоже. То есть вы сгибаете леностоп, удлиняете кромошку и за счет этого здесь еще сильнее эффективнее работает. То есть если хотите, хотите очень эффективно проработать, есть вот такой захват. Вот. И также на одном пункте есть второй вариант вот так, когда если очень хорошая гибкость, просто тянете спину. На голову, на голову, на Либо пятки захватывают, снаружи захватываем, не захватывают, снаружи захватывают. Если увидите, кто на что-то так захватывает, говорите, захват снаружи. И уходим на пол. Теперь смотрите. придут новички, у них вот эти зоны не вытянуты наклоне, вот здесь, это асана, она и для ног, и для поясницы. То есть для поясницы позвоночника, а для ноги, для конечности. То есть для позвоночника, для конечности. Вот тянутся вот эти зоны от подкаленной впадины до все, сзади как с бедра и ягодиц, поясни, и поясницы, позвоночник, и позвоночника, поясницы. смотрите, если у новичков вот эта зона не вытянута, вот, и они еще в круглой спиной делают, тогда им дается такую технику. Они сгибают колени, уходят грудью вниз, прям плечами буквально прижимается к колени, да? Потом крепко держат ноги и распрямляют колени. И работают вот такой так. Тогда для поясницы это безопасно. Тогда кто делает с круглой спиной, они не травмируются. У нас нет скрубленной поясницы. У нас вот как фельдгарс, говорят, животом уши, грудью, как врачи на сложились. Не будет такой спины. Там. Поэтому а, пробуем Прямо вот так вот пробуем. Колени согнули. Заходите на себе, попробуйте все, чтобы новичком давать. Новичком давать. Вот. А, ушли грудью вниз максимально. прямо плечами прижались колени. Крепко держим ноги и ноги начинаем распрямлять. Распрямлять, распрямлять, распрямлять. Вот. И такая техника для новичков. У тех, кому поясница круглая, и вы хотите, чтобы они не травмировались, чтобы не было крыш. Вот это очень хороший вариант. У кого э, вот эта зона вытянута, они потом уже и поясница начинает хорошо работать. Поймите, сначала должно вот здесь вытянуться, тогда потом будет работать хорошо поясница, они смогут складываться. То есть вот как бы здесь работает, а здесь во второй очередь. Когда здесь двинется липость, тогда они очень хорошо будут уходить в угол. Уход. Тогда уже работается над поясницей, здесь хорошо, с вытяжением, очень внимательно. Но техника такая, вот для новичков, которые из йога-терапии, но она очень хорошо пойдет, такая техника. Запомнили? 5 шины Потому что вот такой вариант это старая техника. В принципе, она иногда вот там желает приятное ощущение. В принципе, она вот, тоже имеет место быть. Ну не, не да, я не, не предлагаю вам все-таки такой вариант, да? потому что она более эффективна. Здесь у вас голова ушла, но все. Вы, э, а это более эффективно. Вы раздвинули ноги, и можете больше идти на ногу. Голова прямо идет, не коснется. Вот здесь сложитесь сильнее, она будет эффективнее ноги вытягивать поясницу. Она более продвинутая, она более технологичная. Вот это старая техника. Mm -hmm. Ну, никто не я не делать ее, пожалуйста. А Но вот, вот это более эффективно. И вы сразу к технике людей, что у вас плечи четко, все они просто. Удобно контролировать. Вот, и удобно эффективно работать. Она более эффективная, больше вырабатывается. Так, э -э прогиб стоя для поясницы. Еще такое... то есть вы пишете тренировку, и вы сразу вспомните, о, есть на поясницу прогиб коврик животом вниз, прогиб верблюда животом вверх, OB, есть прогиб на коленях животом вверх, ну, макушка вверх, да? а есть стоя наверх, прогиб. Он очень эффективный новички, его вот так вот делают. Если дадите новичка, мячкам... все. Если вы будете делать, то вы делаете прям очень хорошо. Здесь надо очень вытягиваться в этой зоне. Поясница вытягивается. прям туда вот вытянулся. Так. Я не знаю, да, ну, я... что... Почти. Здесь, смотрите, она э, не для новичков. Почему? Потому что она там очень предельно идет на грустную поясницу. А, очень предельно. Очень важно вытягиваться. Вытягиваться. Поэтому защищают поясницу. И очень чувствуют, позвонки, потому что они очень-очень начинают там уже весить, прижимать. Но а, то гибкие, это просто они уходят в носите. Они настолько поясницу включили, грудной отключили, руки поставили носят. Вот. Но вообще это очень эффективно. Ну, да, получили. Смотри, техника. Стопы.

И на ком. Понимаете, есть. Да, вот так вот висит. А, вот смотрите, вот здесь можно работать грудное дело. Вот. Ну, я с прогремом а вот так по нему еще делаю. То есть здесь вот прям не спеша, не спеша можно побыть. Вот здесь в этой зоне вытягиваетесь. Есть еще такое. Тогда грудное дело хорошо включается? Вот это уже новичкам не дают, Но сами можете делать, если через какое-то время, это уже усложнение. У вас руки вытягиваются, они начинают вес еще прибавлять, сильнее прибавлять. Более нагрузочно. Ну, поэтому не для новичков. Начал вот сюда. Потом со временем вот вы занимаетесь, может быть. Ну, Но вообще вот, очень часто мало. Например. Давай сейчас, э -э, Валер, ты делаешь а -а -а. Сам делаешь и всем продаваешь. Ноги на все не плечи. Ну, кто стоп. ну, как... стоп. но... Стопы параллельны. Да. Очень говорит, стоп, шина, и пятый шина. -а -а. только не плечи, а пьет. пьет, да. пьет. Ноги стопы и не отстраивают по а ладошки по плечам. Вот когда кобра, ой, кошка, извиняюсь, когда да? Когда вы говорите стопы, ширина бедер, ладошки, ширина плеч. Все, четко понятно, что плечи с руками, э, стопы. Да, Поэтому, когда больше нога, вы ширина бедер. Пальцы поставили на поясницу. Ладони. Опираем на таз, на ягодицы, верхнюю часть. Плечи расправляем назад, тянемся, вытягиваемся, тянемся, вытягиваемся, тянемся, тянемся, Дыхаем и делаем. Вот, отлично, Ой, класс. Вот, прошу вас уходить. Молодец. чуть-чуть. Да, достаточно. Я Вот вы немножко. Вот, хорошо. Потом прямо на выдохе, прошу, пошел очень хорошо. Очень М -м -м. Да, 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 решили, вот я один, да, отлично. Ну вот, а, я не помню, как ты слово делал, но вот это у нас очень хорошо работает. Вот мне кажется, когда Да. А, извин, извините, я так помню, вот пока вот, вот смотрите, вот очень, очень часто...